Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался каминокомплект, который состоит из портала Доминика Уайт и электроочага Majestic. У этого электроочага нет пульта дистанционного управления. Все кнопки находятся здесь, на панели. Разобраться в них сможет даже ребенок. Две ступени обогрева до 2000 Вт, соответственно, комнату до 20 квадратных метров. Этот электроочаг обогреет легко и непринужденно. Есть звуковая имитация. Если надоело, можно выключить легким нажатием руки. Красивое обрамление, золотистый цвет, медная решетка, имитация ящика для золы. В общем и целом электроочаг Majestic выглядит более чем достойно. Теперь, что касается портала Доминика. Поставляется он в разобранном виде. Габаритные размеры: 96 сантиметров высота, 101 сантиметр ширина, глубина нижней части 39 сантиметров, верхней всего 30 сантиметров. За счет небольших габаритов этот каминокомплект прекрасно впишется даже в самую небольшую комнату и станет ее украшением за счет лаконичного классического дизайна. К этому порталу подходят различные варианты электрических очагов.